Центр печей «Ваша баня» представляет обзор отопительных печей. Наш сайт centrpечей.рф. Всем привет! Сегодня на обзоре отопительная печь-камин Везувий Комфорт 100. Данная печь предназначена для отопления жилых и хозяйственных помещений объемом до 100 кубических метров. Наличие на боковых поверхностях печи специальных воздухозаборников позволяет быстро прогреть воздух в отапливаемом помещении за счет конвекции. Печь изготовлена из котловой стали марки 09 Г2С. Наиболее теплонагруженные элементы печи имеют толщину 6,5 мм. Окраска камина в серии Комфорт выполнена термостойкой эмалью. Колосник у печи съемный, выполнен из литого чугуна, присутствует выдвижной зольный ящик. Дверца чугунная, с керамическим огнеупорным стеклом, что позволяет использовать печь как камин, а также контролировать остаток дров в топке. Одновременно с обогревом помещения Везувий Комфорт 100 можно использовать для приготовления пищи. Для этого модель оснащена варочной поверхностью с чугунной конфоркой. Печь имеет верхний выход дымохода диаметром 115 мм. Монтаж дымохода возможен как через стену, так и через потолок. После прогрева помещения до необходимой температуры интенсивность процесса горения можно регулировать с помощью изменения положения шибера на дымовой трубе и зольника, прикрывая их для ослабления мощности горения или приоткрывая для усиления. Таким образом, в печах серии Комфорт реализован режим длительного горения, который составляет до 6 часов на одной закладке топлива. Приезжайте в наш магазин «Центр печей Ваша баня». Будем рады показать вам наш ассортимент печей и поможем определиться с выбором.